Добрый день, дорогие друзья! Меня зовут Алена Терещенко, мне 35 лет, я мама 5 деток, и продукцию Fitline мы принимаем всей семьей уже в течение 3 лет. Сегодня я хочу оставить отзыв по своему старшему ребенку, благодаря которому я и пришла в Fitline, благодаря которому я попробовала этот продукт и благодаря которому мы вышли из того состояния здоровья, которое у него было на тот момент, в то состояние здоровья, которое у него есть сейчас. Хочу сразу поблагодарить всех людей, которые были причастны к тому, чтобы я пришла. Это мой спонсор Света Голуб. Я ей очень благодарна, то, что она все-таки донесла до меня важность этого. Ну и впоследствии я просто увидела эффект, и я очень счастлива. Единственное, о чем я жалею, это то, что я не пришла сюда раньше. О том, что я не знала об этом продукте 10-15 лет назад. Сегодня я расскажу о своем старшем сыне. Ему уже 13 лет на данный момент. У него был диагноз астма. Ребенок постоянно болел обструктивными бронхитами. У него были постоянные воспаления легких. И самая большая боль моя была в том, что ребенок постоянно кашлял. Он в 1,5 года переболел бронхитом, и с тех пор кашель это был наш постоянный спутник. И в 10 лет, когда исполнилось Юре 10 лет, он уже кашлял круглосуточно. При том, что те ингаляции, которые нам помогали до этого, уже в 10 лет его просто не брали. И после Института педиатрии, акушерства и гинекологии, который находится в Киеве, мы прошли там обследование, поговорили со специалистами. Ему там, собственно, и поставили диагноз астму, и выяснилось, что он аллергик, у него аллергия на много раздражителей, которые находятся и в доме, которые находятся на улице круглогодично, да, и от которых нет спасения, то есть от них невозможно изолироваться. И мне предлагали лечение прививками, которые повышают сопротивляемость организма. Как я поняла, вот к этому аллергену организм становится нечувствителен. Но это очень длительная процедура, она там растянута то ли на 3 года, то ли на большее количество времени. Ну и, естественно, это была дорогостоящая процедура. И я немножко скептически отношусь ко всем уколам, там, к прививкам, да, я не совсем доверяю этому методу лечения. Поэтому я отказалась от этого, но в тот момент мы пропили уже сильный антибиотик, у ребенка испортился даже зуб один, сильно испортился, и нужно было восстанавливать быстро организм. В ПАГе нам приписали препарат, называется Сингуляр, возможно, ну вот, я думаю, что родители аллергиков точно знают этот препарат. И на Сингуляре ребенок вот месяц не кашлял, правда. Но когда курс закончился, мы сошли с этого Сингуляра, картина повторилась вновь, то есть ничего не ушло. Все как было, был кашель утром и ночью, и днем, так он и был. Венталин ребенка не брал. Мы делали ингаляцию с пульмикортом, это гормон, и по предписанию доктора это должен был быть 1 мл препарата, но дело в том, что его 1 мл не брал, и я ему давала 2 мл, чтобы просто снять приступ, чтобы снять вот этот кашель хотя бы на ночь. И я была уже в таком отчаянии, потому что я даже не представляла, что мы будем делать дальше. Вот в 10 лет у ребенка такой симптом, который не проходит ни днем, ни ночью, он от него не отдыхает. У него из-за кашля было возбуждение в головном мозге, потому что он постоянно кашлял, и это, естественно, отображается и на голове. И у него была очень нехорошая энцефалограмма, особенно после того, как мы принимали дексаметазон и пульмикорт.
И я была просто в отчаянии, потому что это был замкнутый круг, потому что мы ходили по одному и тому же кругу много-много лет, и я не представляла, что дальше. Вот что дальше, если в 10 лет не берет 2 мл пульмикорта, что я буду делать там в 13 лет, в 15 лет, когда ребенок будет расти, да, потому что это не жизнь. Но благодаря продуктам Fitline я могу сказать, что вначале мы пили все, вот прям всю линейку. Мы начали с базового сета, я в базовый сет добавляла Junior, я добавляла коэнзим, омегу, мунаген. Мы пили все, вот просто. Юра у меня с самого начала, мы стартанули со всей продукции, которая была на тот момент в Украине. Я ему давала все. И через 3 месяца нашего регулярного приема Fitline я заметила, что просто ребенок не кашляет. Ну вот как-то оно, ну вот когда оно постоянно там кашляет, да, ты не замечаешь, а потом раз, и ты слышишь, так, что-то не то, что-то изменилось, да. И я поняла, что мой ребенок не кашляет. Это было вау, я просто позвонила своему спонсору, говорю: Света, представляешь, у нас вот это исчезло, у нас прям вот, но самое главное, почему я сюда и пришла, да, у нас исчез кашель. У нас исчез кашель, но ребенок, он мог закашливаться, когда делал какие-то физические нагрузки, он бывало закашливался даже просто от того, что засмеется, вот так вот он от души засмеялся, да, и у него начинается приступ. Но через полгода или через 7 месяцев, это уже, я уже точно не скажу, да, там 6-7 месяцев, ребенок перестал кашлять вообще. У него не было воспаления легких, хотя воспаление легких до этого у нас было каждые 1,5 месяца, может и каждый месяц, я не знаю, через месяц, да, и мы пили постоянно антибиотики. Мы за эти полгода ни разу не заболели там никаким воспалением, не было ни бронхитов. Единственное, что был кашель при физических нагрузках. А через 6-7 месяцев у него и это прошло. То есть даже когда он смеялся или немножко побегал, да, более интенсивно подвигался, у него этого не было. На данный момент я могу сказать, что он вообще даже забыл о том, что он когда-то кашлял, потому что у него это было настолько гипертрофировано, да, что он говорит: мама, я сейчас пройдусь и начну кашлять. Он прям боялся этого, да. На данный момент он просто об этом уже забыл, и я тоже. И я о многих проявлениях и симптомах тоже забыла. Это вот я сидела и вспоминала, думала, как же оно было, как оно там. Поэтому я хочу поблагодарить компанию, в первую очередь, создателей, которые создали этот прекрасный, замечательный продукт. Мы его продолжаем пить всей семьей. У нас шикарные результаты и у нас, и у наших родных. Я его рекомендую всем, вот просто всем людям. И желаю, конечно же, всем здоровья, вам и вашим деткам, потому что детки — это наше самое ценное и самое дорогое. Благодарю.